Вот мы видим конкретную картинку. Памятка, да? То, да, то такая. есть, если, например, человек вдруг забудет, ему надо mm -hmm. знать, как ему относиться ко всем событиям. То есть, если, например, я не знаю, как относиться мне, когда цены на бензин поднялись, я захожу сюда и смотрю, а, все же понятно, это, в общем, ну, вот как вот тут написано, значит, правда. Мы здесь видим вот две колонки, с одной стороны получается, мы видим конкретное название, а, вот это пропаганда. Пропаганда ассоциируется с, с чем-то плохим, э, навязыванием и так далее, а вот здесь говорится «на самом деле». То есть, э, конечно, тяжело без улыбки это воспринимать, но тем не Знаете, менее мы сейчас наблюдаем официальную позицию Министерства информационной политики. «I Army Oak, да, то есть э, это четко э, адрес вот здесь, э, адрес этого… Адрес именно вот этой информационной армии. Войск. Они же не могут у себя на головском ресурсе, на государственном набирать туда. Это же как бы не, в них немножко профиль. Так вот. я хочу еще сказать. Вот представьте себе, если бы программа версии выглядела таким вот образом. Не полтора часа копаний, как мы часто в эфире это делаем, да, с коллегами с гостями. Тогда разобраться трудно в каком-то чепухе в какой-то. Трудно разобраться. Если бы я так вот сел, сегодня наша программа будет длиться... 8 минут. Итак, что есть на самом деле? Вот это, вот это, вот это, вот это – истина. Вторая колонка. Если вы услышите вот это, вот это, вот это и вот это – это неправда. Спасибо, до свидания. То есть, как бы первое действие, которое должен сделать человек, смотря на эту штуку. Первое, что он сделать: Отключи мозг. Все, не думай. Ну, тебе не нужен. Да. Здесь все понятно. Открой рот и Извините на слове вот это что подают. Не надо больше думать, да? Тут все написано, что есть правда Не надо ссылок, не надо доказательств, не нужно искания, не нужно копания, не, не надо разбираться ни в чем. Тут все написано, вот да, просто прочитайте этот Итак, пропаганда. сбытом Боингу MH17 были, ну я буду на русском да. были... Обнаружены детали, Обнаружены ракеты, детали, воздух. Ракеты, помнил. воздух, воздух. Это пропаганда. Запомнил? Повтори. Ну, все понятно. Пропаганда. Мантра сразу. Подавим. МН17 сбит, воздух-воздух, воздух. это пропаганда, пропаганда, неправда, неправда, неправда. Запомнил, сам... да, посмотреть. на самом деле. Как оно в реальности было? Да, поинх МН17 был сбит буком российского походжуя с российским экипажем. Все, фух, понял, фух, слава богу, разобрались, вот уже ну, развели полемику. О, вот оно на самом деле как, а я-то думал, там, вот это, мучиться мне сейчас, искать правду. Ну, слава богу, раз... это одна сложная тема уже да, россии Уже легче. Все, да. уже легче. Дальше, что-то еще у нас, так, Украине ростая партизанский рух против Хунты. Поширяется новина про выбух в Одессе в будивле правого сектора. Так, неправда, запомнили, никаких украинских партизан не существует. Большинство задержанных СБУ подрыватели и профессиональными диверсантами, под которым о, все, еще одну сложную тему разобрали. все понятно, написано. Это просто ну. каким я не знаю, каким надо быть специалистом в медиасфере, чтобы ну посмеяться над этим. Ну, то есть конечно, но печально в то же время, потому да, что да, потому что в принципе смеяться над этим да. может как бы, если бы было другое время, если бы не гибли люди, можно было, конечно же, посмеяться и да, сказать, что да, ну, да, ну да. ладно, они занимаются пропагандой, это их работа, но когда это официальная позиция властей, которые говорят, что они хотят мира, а делами говорят, что они хотят войны, вот тут мне кажется вот интересный... здесь, если честно, мне непонятно многие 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 аспекты и ну, это меня смотри. забудет в тупик моих размышлений. Вот тут очень интересный обна обнажился инструментарий власти. Да? То есть, там, секундочку. Разбираться не надо. Вот главный посыл. Ты думать не должен. Не надо тебе копаться. Мы тебе все скажем, как есть на самом деле. Боинг сбит не воздух-воздух, воздух, а буком российским. Понял, все. Больше к этому не возвращаемся. Это инструментарий, с помощью которого власть информирует свое население. Теперь у меня вопрос. Если вот сейчас обнажился официально этот инструментарий, iArmy.org, официально обнажился, у меня вопрос. А раньше, до официального провозглашения, украинское правительство и каналы, подыгрывающие украинское правительство, не таким же способом действовали? Другим каким-то, профессиональным. Ну, мы дальше пробрасываю мост. Мы, передач, мы, мы показывали, да, как да. Мы показывали, Теперь дальше про... рассказываю, в принципе, инструментарий у Теперь логичный. я к чему я веду? Если вот таким вот образом была сочинялась информация, вопрос в другом. Я не знаю, это сочинял или это. Я же не знаю, да? Мне надо разбираться. Но для этих людей не надо разбираться. Они все скажут. Так вот, мне вопрос. Точнее, уже не вопрос, а вывод из этого всего, что я говорю. Что во многом из-за по причине вот такого инструментария, то есть э, оголтелой пропаганды, возможно, и возникла война, и возникли все эти несчастья, да? И эти люди, которые своими не журналистскими работами, работами спровоцировали эту войну, они обязательно будут отвечать.